какой у меня указ с расходами идет? А, во! Отказаться от указа. Вот. Вот. Вот оно что. Что увеличилось? В чем проблема? Ничего не бойтесь С вами президента. Да мы не имеемся, может... Нет, это была очень плохая идея. Деньги, конечно, нужны 10 тысяч, но... Это очень плохая идея, сейчас повторюсь. М -м а, это поп? Я думал, так это женщина? Ха, -ха. класс. Да, реально поп. Интересно.

Я сейчас не могу построить даже. То есть, как бы вот я вас вот с каждым годом на 15... На, с каждым... да, почти с каждым годом на 15 тысяч уменьшаю, но... Как бы... А дальше-то что? Дальше все. Дальше крах. Это что такое? Угу Интересно <с> <protecting Gold> <с> <robbian> Это что такое? М -м, так А, то есть практически начнить это здание Ну, такое Я думаю, оно будет мне более удобно по моему нет месяца а вот в чем проблема у меня здесь вообще рабочих нету блин я купить их не могу Да у меня так деньги уходят, не пойму. У меня же по всем канонам вот эти расходы и доходы. Епическая эпическая сила. А с чего у меня так доходы упали? А, китай, а что у меня вообще с... Эм... Теперь им нужны союзники. И мы Это меня с СССР вообще плохо. С Китаем отлично. Это с Китаем от... испортим отношения. С СССР надо потом будет поднимать каким-то образом. Да! Все очень-очень плохо. Опа, у меня расходы прекратились. А, вот, торговля, кстати, интересно, что это такое экспорт. Нет, у нас экономика уже ничего не может вынести. Что mm. делать? Доход 9000. Я не знаю, ребят. То есть ситуация такая... походу все. Навернулся мое вот это прохождение. Надо заново начинать. Есть, конечно, вариант вообще, чтобы, как мне раньше было, полностью отрубить всех рабочих. Все вот эти вот школы то есть это вырубить что я еще буквально недавно построил тут экспорт идет что мне еще такого не нужно который можно было потрубить чтобы люди не возмущались очень сильно свалка не нужна тоже полиция как можно больше ее уже а вот кстати полис можно отрубить тут вообще-то, если он не работает, всех людей увольняем. Так, тут тогда увеличим на одно место. Теперь она что? Во, о, Во! Во! вот оно, 70 тысяч дохода. Во, отлично. А если расходы? Угу. Отлично, отлично, вообще отлично. Сейчас, сейчас поудалял вот ребят. Ну что? Давай тогда, сейчас 18 тысяч выручка уже есть. То есть, удиви меня. Покажи мне, что я дебил. Вот 31 тысяча. А с чего у меня такая выручка пошла? Неужели мне наконец-то дальше давать экспорт э -э консервные заводы? И вот эти завода рома Если это так, то я вообще я благодарен, ребята, вам очень сильно. Вы мне сейчас вытащили из такой глубокой попы. Так, а где у нас эти повстанцы вообще атакуют? Ну, где-то опять сильные копии. Что я даже смотреть не хочу. если они их атакуют, а, а захочет они а могут. Ну вот, как обычно, я опять победил. Ну ладно, так, когда у нас приезжают, где-то уже в порт заходят. Во. И сейчас мы наконец-то увидим, что у нас наконец-то в плюс. У нас за последние 4 года в это игровое время у нас оказывается игра пошла в плюс. У нас сейчас будет плюс 20 тысяч. Ребят. Да, плюс 20 тысяч. Нет, чуть меньше. Меньше, меньше гораздо. Сейчас увидим. Капец, вся игра вертится вокруг верблюдов. Оп, 19 тысяч. Отлично. Так, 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 так. Сейчас по-быстрому да, нам нужны, да, нам нужны, и инфраструктура берет привозок. Но берет привозок, нам нужно только вот такое количество людей. Отлично, ребята, отлично. У нас, опять же, все пошло хорошо. Да, отлично, вообще отлично. То есть, потихоньку мы тогда откроем одну школу и откроем, да, вот так вот. Думаю, экономика сильно, от этого сильно не пострадает. Нет, тут 39 тысяч. Нормально вроде бы. Так. Так, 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 так. Качество работы чуть-чуть Нам почему нужно увеличить качество работы? Потому что нам нужны люди в нефтяную скважину. Это очень большой приработок. И если у нас этого не будет, нам... Реально тут уже очень будет плохо. Простите, пожалуйста. Так, да, ну, мы уже в большой плюс уходим. В принципе, наконец-то. Я уже, честно, большой уничтожен на заново игру. Уж не знаю, кто меня смотрит именно эту передачу по поводу Тропика. Но надеюсь, ты сам, так само со мной порадовался, что я наконец смог. Я смог. Я выбрался из этого дерьма. Упал, как угу. надо как так, а э, что у меня здесь плохо? У меня плохо, по-моему, только... Нет, нет, нет. Вот. Фракции нет, нет. Вот. Люди. Уровень счастья. Ой-ой-ой, что... как мне все плохо. Качество жилья плохо, свободы плохо. Так, а как мы можем... Мы можем вот это улучшить. Да. В чем будет? Да? Может красавчик правильно. Давай пока не точно. <coughs> так. Мы здесь качество жилья... Мы деньги. Уменьшим количество аренды. Цены на аренду. Так. О, все отлично. Ребят, все просто зашибись, идет. Угу. Возможно, закончились деньги. Нет, все, отлично. Все, отлично. Так, эм, единственное, что я еще помню, что можно нефтезавод построить, да. Это будет очень полезная нам штука, потому что я помню, где-то тут в море у нас были нефтяные скважины. Нефтяные... Эм, места добычи нефти. Вот. Почему я не экспортирую Ром? Spice это ром. Это ж ром по факту. Да, это ром должен быть. А людей почему-то нет. Я на всякий случай еще посмотрю в следующей серии, что она сейчас спасет Рум. По-моему, это Рум. Рум. То есть, ну смотрите, что может быть из промышленности? Химзавод? Да нет. Оружие это был бабаганы. Бы Консервный завод это были консервы. То есть мебельная фабрика, сигарная фабрика. Но это все в русском, есть озвучки. Это как должны быть вещи с DLC. А из DLC у меня только вот э, лаб, э, место рабочих заключенных и пираты. Все. Ну и вот эти вот еще две штуки, это из украшений. То есть что это такое, я, честно, не немного пока не знаю. Мы еще реально, что можем сделать, это заработок с помощью туристов, потому что у нас как бы туристы приплывают, а таксонов нету. Нам нужно срочно это дело как-то улучшать, потому что без этого, без туристов у нас дело далеко не уйдет. Так, ребят, ну давайте уже работайте. Где вы там? Двое иностранных туристов похищены. Удерживаются в заложниках. Туристические падают. Оплачиваем выкуп и туристический рейтинг мы не тратим. Так, эм... ну и где эти лентяи? Надо качество работы чуть-чуть улучшить, -чуть потому что ну, реально. Надеюсь, это серьезно повлечет последствия. На Давайте, давайте, ребятки. Ползите на работу. Ну вот сбил нахрен. Так, можно заказать? Нет, не могу заказать. Тут доход есть, тут доход тоже есть. Ну, в принципе, да, можно увеличить количество... Аттракционов? они уехали ну красота по месяца месяца сейчас думаю приедут сейчас у меня будет 30 тысяч чистого приработка даже больше уже гораздо боже какие у меня уже 50 штук будет нет ну да почти 50 штук ну, ребята смотрите Консервы у меня какая вот это я понимаю. Вот это реально уже хорошо. 49 тысяч, это уже не кухры мухры. Так, тогда мы аттракционы по-быстрому. Роскошный лайнер, марина, бассейн, спа. А, точно, я хотел построить... Э, давайте два роскошный лайнер построим. Давайте мы его тут где-то тыкнем. Подальше. Да, и э, главный момент уже туризм. Нам нужны какие-то отели, типа отель Небоскрев, Все туристы, давайте, бум, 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 мы его поставим. Где мы его поставим, а, ребят? Давайте мы его поставим как-то. Вот так вот, недалеко, уютно, с видом на море, правильно? Правильно. Так, и погодите роскошные аттракционы. А если просто аттракционы? Вот, аттракционы. Мы еще, знаете, что сделаем? Мы еще сделаем полет на дирижабли. Ибо... Опа, что это? Кто посмотрел, запросил внимание на этот угу. Ага. Ага, присутствие Эль Президенте. Хорошо, где мы можем поставить так, чтобы Эль Президенте смог смотреть на всех с высока и при этом улучшать настроение? Конечно же, около храма. А где же еще? Аттракционы. И, наверное, еще поставим... Эм, вот пляж, вот-вот-вот. Недры кода И вот пляж мы поставим прямо... Прямо-прямо-прямо здесь. Мы тогда построим дорогу. А, нет, плохая идея. Что-то мне кажется, что в этой игре предусмотрели, что около э -э, мусорника не, не будут... Ребята не будут ходить на пляж около мусорника. А где же мы тогда можем поставить пляж? Вот Куда мы его можем засунуть? А, вот, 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 вот сюда. Дорога. Всё. Все. Счастливые, все счастливы, все довольны. Ну, я так сейчас думаю. Надеюсь, по крайней мере. Так, что у нас тут? не производилось, потому что нету чего. Сырья. Как может быть не, как может не быть сырья в... В море. Как может закончиться рыба в море? По-моему, это странно, не согласитесь ли со мной? Да ты что? Мы уже вышли на такой уровень, когда уже, собственно говоря, поливать на расходы есть только доход. Правда, я с этим бы Построжней был бы, потому что уже один раз так доигрались, когда у нас расходов было такое количество, что мы, собственно говоря, были в миллиметре от того, чтобы начать игру заново. У меня уже рука потянулась, бы на начать заново игру. Но вот видите, удержался и правильно сделал. Правильно сделал, правильно. Ну, все. М -м не понял. Не понял. А вот сейчас я реально не понял, почему у меня шахты развалились. А, -а, а, закончилось. Да, и нефть у меня не закончилась. Все, филита ля комедия. Ладно, давайте будем золото еще добывать. Раз. А, и все. Окей. Ждем, ждем наш любимый кораблик, в котором будет очень много денег. А, да, сейчас лучше приедет. Да что ж вы такие ленивые-то, а? Без работы, без работы. мы поставим, чтобы вы, блин, на кейсе разъездили, блин. Вот 62% работы способности. Эм, где у нас еще эти Вот тут. 62. Нет. И сюда. Да, он уже сам работать начал, как почувствовал, а? а мужик, ладно, тогда. Раз такое дело, даже 65 по самой работоспособность себе. Просто, стараюсь, просто хочешь работать в этом? Строить арсенал. Номер полный. Торговый центр. А, насколько я понял, торговый центр нужен правильно. Вот, модный магазин. Угу. мы Давайте поставим модный магазин. Все-таки мы тропиканцы непростой народ. Мы понимаем смысл в моде, правильно? Правильно. Надеюсь, потому что я не понимаю Шахта, золото Давайте еще сюда золотую шахту поставим Дорога Соединяем Так, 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 я помню, где-то еще у нас были Опа! Да ладно! Раз Отлично Два Инфраструктура Дорога Чипук. Отлично, ребят, все отлично вообще. Чипук, чипук. О, ништяк, ребят, мы даже вот сейчас поставлю, чтобы по быстрому. Да. Спасибо за предупреждение, конечно, мужик. Ну, но... уже все равно. Так. Это есть все еще как президента? Держаб? Надеюсь. Uh -huh. качество работы у нас уже улучшилось, а вот рота туристов мы тоже увеличим. Ого, го вот. вот где живут настоящие богачи. Мы трата вот так вот даже сделаем. Что? -то... А, вот у нас модный магазин. Уже магнитик, правильно? правильно? Правильно. Так, э банк. Что у нас? А, у нас колледж нет. Калич. Ну, колледж мы построим. Давайте подкроем по одному вакантному месту. Будем, в общем, открывать все по мере необходимости. Что у нас? Отлично. открыть так в общем все отлично возможно по снести нужно рыбачка уже закончилась мы рыбу знаете где поставим так где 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 вот мы где пристань не туда вот тут натыкаем Нет, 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 нет. Это мне пока вообще без надобности. Рабаска пристань. Вот так вот. И все. Нет, и все. Дорога. Потому что мужики ездят на машине. А кто рыбачит только настоящие мужики. Бабы тоже ну там. Так, колледж. Раз колледж. Два колледж. И пока хватит. Мы даже закроем пока вакантные места некоторые. Так, я ж таки не арестовал самого дебильного персонажа. Уровень честно понял. Здоровое хранение. Нам нужно... По-моему... Да, нам нужно больницу. Что это? только это нам же это нужно правильно ребята правильно все доигрались ну, ладно экономика да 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 у нас пока отлично идет в чем проблема так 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 Такие жлобы. Mm -hmm. mm -hmm. отлично. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну тут пока у нас не так нет. Так, импорт, можем увеличить, 6000, ну здесь у нас все нормально. Так, почему-то мы ушли в минус опять, в чем проблема? Опа. Нужно просто... Так, мы, наверное, снесем вот эту штуку, хватит нам. у нас промышленность еще. Давайте потом еще построим все-таки. Построим еще э, сигарную фабрику. У нас, по-моему, где-то добывается табак. Я не верю. Что вот Но возможно, где-то с тобой Так. В чем проблема? Не помню, почему-то не попал. В чем проблема? <связать> а вот туристы прибыли. В чем не нравится? Ну вот, все, Это шо, шикарно. А, ну да, можно 30 Все, вот, я что-то не знаю, что это в прошлом больнице. Почему я в прошлом... Коду, наверное. Не смог... Ого, как понаехали, строили это больницу, а! Че, я не смог в прошлом месяце закрыть все свои долги. Не знаю, с чем это связано. В общем, сейчас приедет наш кораблик. Мы наконец-то увидим, что дело у нас очень хорошо происходит. здесь прогресс сойдет, здесь прогресс тоже идёт отлично где ваш угу. ну это потому что, да все потому, что у нас ребята были очень ленивые и не хотели работать без денег. Ну, я их, в принципе, понимаю, но... Ребята, мы живем в острове. Ладно, ребят, давайте э, пока прервем нашу увлекательную игру до следующей серии. Всем, кто меня смотрел, спасибо. И подписывайтесь на мой паблик и на мой канал точнее. Ставьте лайки. Всем пока.